Так, ребята, предыдущее видео было об Авенджере. Теперь я вам чуть-чуть расскажу об Юпитере 1 зеленому. Техника хорошая. Техника для тех, которые учатся. Сейчас новички наваливают газу и летят, и здесь упираются в забор и разбиваются. Здесь техника продумана. Если ты резко поднимаешь дроссель для новачков, дроссель, это получается ручка газа. В этом мотоцикле, если резко ты поднимешь дроссель, оборотов не добавится, мотоцикл просто заглохнет. Для новачков это очень хороший плюс. Смотрите, ребята, я вообще просто сейчас тут, как бы сказать, объяснить вам на пальцах не получится. Карбюратор, карбюратор. Очень маленький, ребята, очень маленький карбюратор. Ну, блин, показать, ребята, показать вам тяжело, наверное. Ну, ладно, потом выкатам. Если вы захочете, конечно, если вы захочете, кинете лайк, дизлайк, комментарий, я вам выкачу, я вам покажу его на солнце, все хорошо. Но карбюратор очень маленький, это некого, грубо говоря, забор воздуха очень маленький. Поэтому даже если у вас немає ума и вы сильно накрутили монетку газа, він у вас просто захлебнется, просто заглохне. Поэтому для новачков рекомендую купить, найдите себе такого старичка, не пожалейте. Він стоит сейчас дешевле, чем китаец, намного дешевле, но техника выносливая. И учиться. Не отцепляйте колясочку, не отцепляйте, ребят. С колясочкой потихонечку, не спеша, научились. Сіли, проїхали. От гляньте, мені попався, дай Бог, деду, жити довго і щасливо. Юпітер. Ребят, дивіться, пробіг. Мінімальний, вообще мінімальний. А не видно, да? Ну, Бог з ним. Не видно, так не видно. Ну, техніка, вона того стоїть, ребята. Для дураков сама лучша техніка. І вона їде, і вона тяне, і вона прощає всі огрешення. Так що, ребята, он і Юпитер малооборотистый, техника приемлема, конечно, дедовская, но для новичков самое лучшее. Но если есть какие-то навыки, если есть какие-то минимальный навык, пытайтесь учиться. Ну, я приветствую. Вот. Конечно, с этим не сравнить. Вот, дивіться, продолжаем нашу рубрику. С этим, конечно, не сравнить с пятеркой. Но если ему навалишь, конечно, можешь вляпаться в горы. Тут, конечно, честно, до хрена и больше. Можно вляпаться в горы. Можно перевернуться через коляску, можно найти себе лихо. Так что вот то, вот, что я вам хотел рассказать. Опять же, Китай. И опять же, наша рубрика по поводу мотоциклов индийских Баджадж. Конечно, нужно стремиться к этому. Там есть, конечно, боксер, более-менее по кубатуре меньше. И есть там много других моделей. Но все равно, ребята, нужно учиться и стремиться. И опять же вертаемся к нашему зелененькому, як кажуть, дурачку, який тяне, и будет тянуть. Если, конечно, у кого есть такая техника,
може від діда, може від батька. І мій вам совет: не продавайте, не продавайте, цініть її, бережіть, просто на колодки поставте і сохраняйте. Вона зараз стоїть копейки, по нашим нынешним ценам копейка, но її очень тяжело найти. Потому что это техника, ребята, это техника, которая уже навряд ли кто ее повторит. Да, поспорю, могу много написать отзывов. Коляска не рідна, іменно корита не рідне, потому що це вже у мене виходить саме крило троєшне, спорити не буду з тим, хто дуже умний. Корита саме яволське, я там чуть-чуть, як би сказати вам чесно, сам добавив, з алюмінія скрутив, з холодильника ота вся хрень, ну вона, тому що іменно єгоріна коляска дуже тяжела. От дивіться, ребята, от дивіться, от, зараз я вам зараз покажу, хто там сильно умний. От, дивіться, оце його рідна коляска, от. Ну, опять же ж, ребята, це тройка, вона дуже тяжела. Торсіон у мене стоїть рідне його крило. І тут, ребята, теж не його рідне. Це теж троєшний амортизатор. А його рідне торсіон. Хто захоче сказати, я виложу ролик і покажу вам його рідну коляску з торсіоном 65-й год. Ну, це, звісно, більш адекватний варіант, більш воно новеньке. Так що, пожалуйста, хто хоче поумничать, пишіть, поумничаємо вместе. А если кто-то будет адекватный вопрос-ответ, я напишу адекватный вопрос-ответ. Ну, я вам, ребята, советую честно советую, если начинать, лучше с нашей совдеповской техникой. Она быстро не едет, но зато очень далеко и надежно привозит домой. А, ребята, с той техникой, даже дивіться, от, Bajaj, да, не против, да. Но тут нужен маломайский навык. И даже, ребята, все техника с китайской. Все техника с китайской, як ви кажете, говно, ну, може бути і говно, но все равно, если ты ему навалишь газу, ты можешь здесь убивать бетонную стену. И это очень опасно. И тем более для молодых хлопців, які не мають ніяких навиків. Тут теж дохера мощі, Очень дохера. А оцей просто товарищ, він, більш лояльний. Навалиш, він більше свого не поїде. Так що, ребята, до нових встреч, пишіть, я напишу, подскажу. Ну, все равно на дороге будьте внимательны. Жизнь дороже любого железа. До новых встреч. Удачи!